Мир всем, будьте все благословенны, Богом хранимы. И мы, конечно, видим, что сегодняшний день творится по кругу. И, конечно, это очень страшно и очень печально, что действительно мы должны каждый задуматься, если это еще нет у нас здесь, то это не нужно расслабляться. Господь сказал, бодрствуйте и молитесь, чтобы не достигло и нас это. Очень большая проблема в том, что люди живут в иллюзии. И из-за того, что они живут в иллюзии, они не видят настоящего. Сатана закрывает им глаза, уши, и они не хотят слушать истину и пренебрегают Богом и людьми Божьими. Господь дал здесь на земле нам церковь и Слово Божие, чтобы мы жили и шли по этой инструкции в Царство Божье. А если мы увлекаемся этим миром, то мы попадем в ад. И это очевидно. Потому что ад уже здесь на земле. Если вы не верите в ад, вы можете посмотреть здесь на земле. Он уже торжествует. И нужно призадуматься, что время коротко. Для этого Господь дал пастырей, апостолов и наставников, чтобы вы изучили Слово, становились учениками и помогали пастырям распространять Евангелие от края до края земли. Эти люди молятся за вас, чтобы вы возрастали и распространяли Евангелие. Потому что кто положит душу за кого-то, тот сбережет свою душу, Господь говорит. Нету ничего важнее, когда спасаете души, а это уже то время, которое уже расслабляться просто нечего. Призадумайся, если ты еще сегодня не в церкви, спасти тебя может только Иисус. Только в Слове Божьем есть освобождение от всех болезней, проклятий, от всего. Только Слово Божие, оно исцеляет и освобождает. Вы можете подписаться на канал Станислав и Юлия Салтаненко. Слушайте песни, слушайте проповедь, наполняйтесь, освобождайтесь и становитесь учениками Иисуса Христа. Иисус стучит в каждое сердце и в каждую дверь. Из-за того, что вы не знаете истину и не читаете Слово, у вас закрыты глаза и уши, и вы не слышите и не видите, потому что вы ходите во тьме и не видите света. А Иисус Христос есть свет. И люди Божьи, они являют свет. Покайтесь и становитесь учениками Иисуса Христа. Сделайте правильный выбор. Жизнь ваша зависит от вашего выбора. Время коротко, и не будь опоздавшим. В это последнее время хранит вас всех